Всем здорово. Подготовим такого буса. В общем, он крашеный, тут он весь в шпаклевке. Наша задача будет, только сейчас покажу, сремонтировать только эту часть. Ну, здесь немножко, здесь была ржавчина, я кислотой прошел, потом прогрунтовал, потому что там очень глубокие были дырочки. Ну, в общем, не суть. Хочу показать то, что здесь он в ямках, весь кривой. Этого убирать ничего не надо, только вот эту вот зону. Будем красить до бортика, чтобы не лезть нам на стоечки и так далее. Вот как-то так. Все, зачищаем, шпаклюемся и затираем. Растягиваем эту зону. Вот эту вот. И немножко потом прокинем 240-очкой. Так, сейчас 240-очку. И прочищаем, продлеваем зону. Естественно, и мельчим эту зону после 120. Да, вверх, потом разлетели. Так, вверх. Андрей, надо. Есть. Андрей. Антисиликончик. Отвозим антисиликончик.
что, начнем. Как всегда, снимаем первый слой 120-очкой на машинке. Так мы ускорим процесс. Погнали. В этом месте идем ровно, здесь загибаем, так, чтобы плоскость нам вот это ровно была.
перебиваем. В этом месте вот этот подъем идет. Вот. Шишка здесь. Ну, мы с ней ничего не будем делать. Как я говорил, эту зону нам сремонтировать. Все, мешаешь пленочку и тянемся еще разок. Могу дверь брать? Нет. Чуть-чуть не хватит шпаклевочки. Ну, ничего страшного, здесь домешаем еще. Эта шпаклевка, когда подсыхает, немножко цвет теряет.
который был изначально. А может и не знаю, то есть я ее первый раз пробую. То есть сегодня открыл баночку, это Роберла. Они пошли по стопам Эверкоута, типа того. Так вот и пробуем. Первый раз. Ну, сушим. Ну что, начинаем. Просушу лампой. Десяточка. И равняем.
180, та же 180. Я вот наставил. Продолжаем 180.
Через теж можеш сам їхати. Мягкую подушечку и 320-очку. Бля, еле заметно. Ну вот, думаю, заметно 320. Грунтуемся. Кстати, выдержку и еще один слоец с башнями будет отличительный. Ну и все, готово. В общем, наверное, я не буду снимать, как я буду шкурить. Не знаю, посмотрю, как будет с работой. То есть все равно это немного времени отнимает. Так, все четко.
Никакого оконтуривания нету, ничего. Все ровно. Все, всем спасибо. Всем привет. Ну вот, загнал. Подготовил, обезжирил все. Там еще казалось, что скольчиков было. Но неважно. То есть сейчас обклеим этот переход под лак. То есть два скотча закинем. Один для лака, один для базы. По самому уголочку. Вот так вот. А второй, как всегда, ниже. Не заморачиваемся, так как переход очень длинный, тут однозначно придется полировать, без полировки не получится. То есть немножко все равно будет заметно. Когда короткий он, тогда еще можно. И ниже опускаем. Проходим тряпочкой немного, потому что, может быть, каких-то крошек нападало.
Начинаем сушить. И лаковочка. Готово. Начинаем лачить. Эту ленту не снимаем, пока первый слой дадим, потом снимем. Все, делаем выдержку. Уходим второй слой, снимаем эту ленту. Пускай немножко натянется, и тогда покажу. Через 5-10 минут подойду. Так, прошло минут 5 каких. Ленточку я снял. Ну и смотрим. Есть немножко говнеца нападало, но площадь не маленькая. Но полироваться здесь ничего не будет, так как понятно с этой машиной. Вот есть оконтуривание такое небольшое, но это не страшно. Это без шкурки можно будет даже убрать. На полкамеры, реально, крыло на полкамеры. Все, всем спасибо, всем удачи, пока. Сейчас думаю, ну, засниму еще, покажу, или может сейчас расклеить. Давай, наверное, сейчас расклею, попробую хотя бы. Естественно, эти детальки надо еще полирнуть.
цвету все отлично. Ну, ладно, я потом подключусь еще, покажу, в общем-то, когда отполирую детали. Так, ребята, полирнул я соседние детальки. То есть, вот, как я говорил, тут видите, какие вещи всякие. Поэтому тут ничего не равнялось. Тут такие ямки. В общем, здесь такая небольшая ямка. Ну, сантиметра 3, наверное. Поэтому в него этот поэтому, короче, не стоило там париться из-за этой части. А так, эту часть сделали, которая была. А все эти, где здесь такие недостаточки, не делали уже. Все, по цвету все отлично. Все, всем спасибо, всем пока.